Акулы – настоящие чемпионы по смене зубов. В отличие от людей, у которых зубы меняются только один раз в жизни, у акул они растут и обновляются постоянно. В среднем акула может терять и отращивать сотни зубов в год. Когда один зуб ломается или выпадает, на его месте тут же вырастает новый, и так всю жизнь. Благодаря этому у акул всегда острые и готовые к охоте челюсти. Ученые считают, что за свою жизнь крупная акула может вырастить десятки тысяч зубов. Так что встреча с ней без зубов тебе точно не грозит.